Працівники лісгоспів, представники влади, ветеранських організацій та нацгвардії озеленили пам'ятні місця слов'янського району. Горобина, дуби, берізи, туя, кожний вид дерев біля свого пам'ятника висаджували алеї пам'яті як біля пам'ятників Другої світової війни, так і сучасного бойового протистояння. Дерева це по перше надали Красноліманський, Слов'янський лісгоспи, Донецької області. Житомирський міський лісгосп. Ну і там ще решта, поки ще не всі надійшли. Надають пасивну таку допомогу в деревах. Це дуби, рябіна, береза, пірамідальні туї, круглі туї. Ну, багато дерев, каштани. Ми на горі Крачун теж посадили. Тобто, проводимо якби, таку акцію. Воїни нинішньої війни в пам'ять про воїнів або загиблих, точніше прошлої війни. Висаджують дерева. Крім того ж, ви бачили, що діти Києва зробили, так сказати, червоні маки. Це в пам'ять по загиблим воїнам і в пам'ять про примирення всіх військовослужбовців, щоб не було війни. Вони передали ці маки для дітей та ветеранів Славянська, щоб показати, що це Україна єдина. Так само, як ми висаджуємо дерева, що запитують такі різні, тому що ми всі різні. Кто из одной области, кто из другой области, кто из какой-из национальности, из какой-из стран, але все разом живем на этой земле. Мы дерева, разные такие деревья, чтобы но да, але да, чим то похоже на нас. На этом памятнике мы решили садить рябинки, так как это все-таки красивый сквер у нас, и рябины деревья небольшие и осенью будут украшать своими красными плодами, то есть это как бы немножко символично, да, рябины. Поэтому на этом памятнике мы будем садить рябинки. Какие еще памятники в плане? На памятнике по улице Ботанической депутатами были высажены березки. Поэтому мы там будем садить кусты спиреи, то есть это если по-русски, так сказать, по-народному, это невеста. Вот. Между березок будем садить вдоль памятника кусты спиреи. Да. А на памятнике на поселке Соболевка это лесная зона, поэтому мы там решили посадить дубы. Дубы Житомира, да, и наши дубы. Квіти, траурні вінки, несуть до пам'ятників міста і району усі від мала до велика. З гордощами та сумом збираються біля пам'ятних місць, аби прибрати причепурити місця слави та вшанувати пам'ять загиблих героїв. Безусловно, мероприяття, які проводяться в цьому году, атлішаються від тих мероприятий, які були два години за з указом президента 169 шістдев'ятому. Ми відмічаємо ці дні, дні перемоги Кто говорит Великоотечественная война, кто Вторая мировая война. Отмечаем два дня. Восьмого это День памяти, День памяти, а девятого это чествование подвига украинского народа в этой войне. И вот сегодня и завтра как раз мы отмечаем тех, вспоминаем тех светлая память о тех солдатах, партизанах, подпольщиках, мирных гражданах поименно вспоминаем тех, кто погиб на той войне, умер от ран. Вот. И сегодня как раз мероприятие связано с посадкой деревьев, аллеи славы, так называемые. Начинаем мы здесь у Харнаухова могилы, мемориала партизанской славы. Затем пройдем на Соболевку и на самое большое наше захоронение, это на Ботанической. Мы должны сказать, что здесь в городе Славянске шли большие бои где-то зимой 42 -го года, зимой 43 -го года, мая 42, -го, сентябре 43. -го. То есть практически непрерывно шли боевые действия, попытка освободить Донбасс вот как раз с севера. И поэтому сегодня в наших братских могилах достаточно большое количество в обнимку лежат воинов, Воины, которые по большому счету были разные национальности, но в связи с тем, что они погибли, освобождая Донбасс, мы всех их считаем украинцами. И необходимо сказать, что вот э, только в 43 году мы потеряли в боях вот здесь за Донбасс славян-славянский район порядка 80 тысяч, 16 тысяч убитых, где-то 14 тысяч пропавших без вести, 50 тысяч раненых, поэтому и мы не удивляемся, почему так много братских могил и в городской черте, и в районе. Ну и в частности, отдавая дань вот, мужеству и героизму наших партизан, мы находимся здесь. Отряд Карнаухова в тяжелейших условиях, когда фронт был далеко, они здесь вот воевали, сопротивлялись, достойно сопротивлялись агрессорам. Поэтому мы здесь.